ни один ролик про BMW не должен начинаться по-другому. Только так. Только с прекрасным звуком и отстрелами. Погнали. Кайф. С марта месяца катаю. По сей день не надоело. Просто кайф. Оцените маечку. Friends. Сейчас будет зеленый. И что вы услышите, надеюсь. Так, немножко окошко приоткрою для вас. Ладно, основное вы поняли. Итак, давайте перейдем к теме ролика. Погнали! Итак, друзья, всем привет, с вами снова я, Руслан. Как вы поняли из названия ролика, сегодня я вам покажу одну проблему, которую я заметил в этой машине, и покажу вам, как просто ее можно решить. Итак, что же случилось? Когда я купил этот автомобиль, в первое время никаких претензий там по скрипам, каким-то сверчкам не было абсолютно. Едешь, в машине тишина и спокойствие и покой. Короче, кайфово, дико. Но примерно спустя месяц, знаете, внезапно, абсолютно внезапно, я начал замечать скрип, реально дикий такой скрип, как будто, знаете, какой-то старый шкаф скрипит. Примерно, вот как мне казалось, вот с этой области. Но потом, как-то, знаете, звук начал перемещаться куда-то вот сюда, то есть не по факту казалось, как будто скрипит вся вот эта водительская дверь. И знаете, такой скрип, что-то, знаете, по типу так ощущалось, как будто дверь ходит ходуном реально вверх-вниз, вот так, как будто она не держится на петлях, как будто петли настолько просели, что дверь просто тупо скрипит, а корпус автомобиля, такое ощущение, знаете, как будто корпус автомобиля как-то, знаете, скрутило, и дверь неровно встала. Вот такие ощущения были. И все, еду, пытаюсь как-то, знаете, весь вот этот пластик, как-то, не знаю, на место типа поставить. Как-то пытаюсь вот эту накладочку потолкать, вот это место потолкать. И ничего не помогало. Постоянный лютый скрип. И что вы думаете, проходит буквально пару дней, и скрип начинается на вот этой задней пассажирской правой двери. То же самое абсолютно. То есть, представляете, я еду, никого не трогаю. Когда прямо едешь, естественно, по ровной дороге, никаких скрипов нет, но только небольшая какая-то неровность, небольшая абсолютно, я не говорю о каких-то там ямах там или каких-то лежачих полицейских, просто небольшая неровность на дороге, все, скрип идет от водительской левой двери и скрип идет от задней правой двери, представляете, как ужасно, едешь и все скрипит, просто пипец какой ужас. И что вы думаете, целый день я гуглил и в принципе, нашел проблему. И для того, чтобы определиться с проблемой, давайте выйдем из автомобиля. Итак, вот моя кроха. Естественно, давайте на нее посмотрим, какая она красивая и прекрасная. Не самая она сейчас чистая, но, как вы понимаете, у меня новая резина, шикарный 19-й Хаммоне. Вот такая у меня красоточка. Итак, давайте перейдем сюда. Оказалось, проблема в этих F30-х именно в молдинге. У нас бывает здесь, видите, комплектация Shadow Line, как у меня вот такой темный молдинг, да? А бывает комплектация обычная, где здесь такой хромированный молдинг. И вроде как, примерно 90% вот этих вот проблем, вот этого скрипа, именно случается как раз-таки на вот таком вот молдинге Shadow Line, именно вот такой, не на хромированном. Поэтому, если вы берете такую тачку, то такой проблемы именно с хромированным молдингом у вас, скорее всего, не будет. А будет именно на такой комплектации Shadow Line. Итак, в чем же проблема? Оказывается, смотрите, вот эта вот резиночка уплотнительная, видите, вот эта уплотнительная, в принципе, по всем окнам, да, она вот так вот здесь, видите, прилегает к этому молдингу, видите, вот так вот. И вот такими телодвижениями, вот если делать вот так вот, да, вот так вот, она адски скрипела. Если вы надавливаете вот так вот дверь, и в этом месте она, как бы, знаете, как будто очень сильно прилегала и очень большой скрип издавала. Вот, именно вот это вот место стыка вот этой резинки с этим молдингом. Вот, пожалуйста, вот это место, вот, в принципе, вот здесь. И самое главное, самый прикол, знаете что? Эта проблема была на всех практически F30-х с вот этим вот Shadow Line, и люди приезжали к дилеру с этой проблемой, со скрипом. И знаете, что делал дилер? Дилеры брали что-то типа, знаете, изоленты, это реально гарантийный случай. Изоленту вот так вот наклеивали вот здесь, да, вот так, черную изоленту, чтобы именно вот эта резинка терлась не о молдинг напрямую, а об изоленту. Представляете себе? Вот такая ситуация. То есть это реально признанная ошибка как бы BMW, и она решается вот таким способом, просто наклейкой изоленты. Но, как вы понимаете, сейчас у меня скрипа нету, и сейчас никакой у меня изоленты нет. То есть я решил эту проблему как-то по-другому. А я просто купил силиконовую смазку. Можете купить абсолютно любую, но здесь силиконовая смазка, защита от влаги, отлично проникающая способность для пластика, резины и металла. Я купил именно эту. Можете купить абсолютно, я думаю, любую силиконовую смазку. Естественно, у всех есть такая тряпочка микрофибра. Просто берете вот эту силиконовую смазку, наносите на микрофибру и
Я просто взял вот эту намазанную силиконом микрофибру и просто хорошенько промазал вот это место, вот эту резинку, получается, вот здесь сверху, прям по всему контуру вот так вот ее промазал, хорошенько так, и промазал весь вот этот молдинг, вот эту внутреннюю часть. Все, после этого все скрипы, не поверите, закончились, все. Теперь даже вот так вот, когда надавливаешь, видите, никаких скрипов нету. А изначально, когда я вот так вот давил, да, вот у меня именно эти две двери прям скрипели, передняя левая и задняя правая, вот так вот надавливаешь, прям такой скрип жесткий происходит. Сейчас этого нет, потому что есть какая-то такая микро, знаете, сейчас пленочка между вот этой резинкой и вот этим молдингом, поэтому этот скрип пропал. То есть вот такое простое решение. Как я понимаю, возможно, со временем, когда-то машина будет мыться, будете протирать там, знаете, после мойки этот молдинг, там, вот эту резинку, слой вот этой силиконовый пропадет. Но могу вам сказать, мне кажется, этой силиконовой смазки хватит на несколько лет. То есть даже если где-то раз в полгода у вас будет пропадать вот эта вот пленочка, и у вас будет начинаться опять какой-то скрип в салоне, просто берете, наносите и кайфуете дальше. То есть вы поняли, такая на самом деле серьезная проблема, потому что я вот когда об этом не знал, я несколько дней ездил и просто офигевал от того, что насколько у меня начал скрипеть салон, вот эти две двери. Я уже думал, реально, у меня как-то повело кузов, где-то, может быть, на какую-то неровность там наехал, что у меня на самом деле как-то жесткость кузова пропала, что начали двери настолько именно тереться о корпус автомобиля. Короче говоря, было очень-очень неприятно. И вот с помощью вот этих вот копеечных вещей проблемы эти решились, и теперь в машине тишина и покой. И давайте вам покажу еще одно решение другой проблемы. Надеюсь, я найду видео, по-моему, я снимал эту проблему. Вот, слышите, о, слышите, о, слышите, о, слышите, о, господи, какой ужас. Как вы поняли, глобальная проблема была при открытии дверей. То есть вот эти петли, все, в принципе, смазка на них сильно иссохлась, и когда ты открываешь дверь, особенно задние, был адский скрежет, на самом деле, как будто открываешь какой-то старый автомобиль. И все то же самое решилось довольно-таки просто. Я просто купил смазку адгезионную, петельную, и незамысловатым движением просто нанес ее вот на эти петли. Как видите, уже езжу несколько месяцев, смазка так и осталась, все, двери не скрипят. Вот я могу открывать, закрывать, видите, двери не скрипят. А по видео вы слышали, что там скрип был просто адский. Слышите? О, господи, какой ужас. Ну вот уже за несколько месяцев все отлично, смазка на месте и все прекрасно. Единственное, что наносить ее очень аккуратно, потому что она вот так вот, если ее вот так просто прыскать, она распрыскается вот здесь повсюду, поэтому старайтесь наносить именно на вот эту петельку, потому что потом вот эту смазку оттирать от кузова автомобиля довольно-таки проблематично. То же самое все это делаете, конечно, с помощью микрофибры, да, но нежелательно, короче говоря, с этим сталкиваться. Поэтому просто аккуратно наносите именно на петли, и все. Проблема скрипучих дверей уходит. Как видите, в этом видео я вам показал две проблемы скрипа в этом автомобиле. Это петли и вот эти вот молдинги с вот этими резинками плотнительными. Решается все просто двумя баночками смазки силиконной и смазки адгезионной петельной. Все. И все проблемы решены. И давайте еще то же самое, так сказать, вишенка на торте, покажу вам, как я решил еще одну небольшую проблему своей тачки. А проблема заключалась именно в чистоте руля. Машина в идеальном состоянии, ни царапин, ни сколов, ничего вообще по всему салону нету, но все равно, когда едешь, начинаешь замечать, что вот особенно было вот в этих местах, где-то, по-моему, вот здесь, вот здесь, вот здесь и вот здесь. Ну так вот, знаешь, руль смотришь идеальный, но вот присматриваешься, какие-то, знаете, вот здесь вот были какие-то, не знаю, микронаросты, что ли, так казалось. То есть смотришь, руль абсолютно как новый, но вот здесь какие-то такие вот неприятные вот какие-то вещи были. И на свой страх и риск решил я все-таки руль почистить. Но сами понимаете, чистить просто, не знаю, водой, какими-нибудь салфетками, все это может фатально сказаться на руле, потому что он может, там, не знаю, облезть, может какими-то пятнами покроется, знаете, может быть, потеряет свой именно цвет. В общем, долго на это дело я не решался. Но в один день, короче говоря, что я сделал? В один день я вот так сел, взял вот такие вот влажные салфетки именно для детей. Они идут как бы для нежной кожи. Вот советую вам именно купить салфетки влажные, именно детские, для нежной кожи, что-то типа этого. Просто взял салфетки вот эти влажные и спокойненько, тихонечко весь руль вот так вот прошелся. Весь руль, все вот эти вот места, там вот эти складочки, все прошелся. И знаете что, я реально стратил кучу вот этих салфеток, потому что они были все черные. Я вот так вот проводил, да, вот так по рулю. И реально все салфетки были черные первое время. Настолько было много грязи в этом руле, это просто пипец какой-то. Вот так все эти места отмыл, и все, руль стал цвета такого матового, как будто он только с салона. Вот сейчас даже посмотрите, видите, вот в этих местах раньше были как бы такие, не знаю, как сказать, такие наросты, что ли, знаете, от пальцев какие-то, знаете, грязных, от рук грязных. Здесь то же самое. Вот здесь все это дело было. Сейчас, смотрите, вот просто даже думаю, что вы видите по камере, что просто руль стал изумительным и красивым и прекрасным. Вот, смотрите, вот, пожалуйста, вот здесь.
Вот, пожалуйста, все это вот так вот смотрится, короче говоря, просто обалденно. Все это дело несколько раз прошелся, пока уже вот эти вот салфетки не стали прям реально чистыми, то есть реально много раз проходился здесь внутри, с внешней, с внутренней стороны, короче, повсюду проходился, везде, пока уже не стали чистыми салфетки. Значит, все, можно это дело заканчивать. Но, как сказать, чтобы закрепить эффект, чтобы еще было все лучше, я то же самое приобрел себе вот такой вот кондиционер для кожи и то же самое нанес на сухую абсолютно салфетку. Такая же у меня салфетка была, просто уже давно лежала вот здесь вот в ящичке, и она уже была сухая. Я просто нанес на нее вот это вот кондиционер и то же самое вот также везде протер этот руль кондиционером. Изначально руль был такой немножко глянцевый из-за кондиционера, но через пару дней он стал вот таким вот обратно матовым. То есть матовый, такой приятный и офигенный на ощупь руль. Короче говоря, просто мега-мега круто, обалденно. Вот давайте еще раз вам покажу. Вот смотрите. Вот такое состояние. BMW F30M руль. Короче, состояние просто офигительное. Я дико счастлив, что вот такими методами это все решилось. Вот, пожалуйста. Кондиционер для кожи тоже самое можете не покупать. Не обязательно лавр, ни какая-то не реклама, ничего подобного. Все, вот, короче, как есть, так есть. Говорю, как вот сам делал. Пожалуйста, вот такие ультракомфорт, влажные салфетки для детей. Не знаю, смотрите сами, что покупать. И еще, ладно, давайте еще вам кое-что покажу. Очень долго искал вот сюда вот, чтобы можно было зарядочку вставить сюда в прикуриватель, да, какой именно зарядничек купить. И на самом деле, вот не поверите, это 5-й зарядник, который шикарно встал, вообще обалденно. То есть вот вставляешь так сюда, вот, пожалуйста. Все, он обалденно стоит. И здесь еще зарядка у нас, ну, для нового iPhone это получается Type-C, да, вот зарядка Type-C и зарядка обычная USB 2.0. Вот, пожалуйста, вот так это все выглядит. 5W 2.4A и Type-C. Вот такой зарядничек обалденный. Это быстрая зарядка, быстро заряжает iPhone. Короче говоря, просто бомбовый. На самом деле, не буду ничего описывать, просто говорю именно по своему отзыву. Обалденная зарядка, пользуюсь ей уже много месяцев. Короче говоря, просто кайфую, быстро заряжает телефон. Короче говоря, давайте ссылку оставлю в описании. Кому надо, чекайте, кому не надо, не чекайте. Короче, но вот именно по своему опыту долго искал зарядку в прикуриватель, и я ее нашел. Здесь вот можно 2 гаджета заряжать, короче говоря, просто бомба. Ну а так что могу сказать? Все по кайфу. Скрип вот этот ушел, скрип от петель дверных ушел, руль почистил. Я еще почистил именно вот этот рычаг ручника, то же самое, он был такой немножко засаленный. Сейчас он тоже такой стал матовый и обалденный. Короче говоря, почистил этим своим методом и руль, и ручник. Так, по факту, в тачке все обалденно теперь стало, все шикарно. Не скрипит, не пищит ничего, как видите, черный потолочек, все как надо. Ну давайте, перед тем, как будем уходить, как обычно, рубрика. Уф. Кайф, кайф, кайф. Нажимаем, значит, кнопочку. Вот здесь у нас специальная так, Спорт Плюс, спортивные приборы. Ну и немножечко, так сказать. Ой, господи боже. Ну, что вам могу сказать? Мне 33, а я, как понимаю, в душе ребенок. Надеюсь, многие из вас понимают, что это такое. И, кстати, друзья, кто в Москве занимается прошивкой вот таких вот магнитол, это магнитола оригинальная от BMW X5. Короче говоря, кто занимается прошивкой, мне нужно прошить ее, не знаю, до какой-нибудь последней версии, прошить карты навигации и в идеале еще сделать Apple CarPlay. Короче говоря, кто этим занимается, кто может посоветовать, в общем, кому обратиться, ссылочки на мои соцсети в описании. Пожалуйста, кто может чем-то помочь, пишите. Жду. А так, друзья, кому видео было полезным и, возможно, у вас были такие же какие-то вот моменты, которые вы исправили с помощью моих советов, пожалуйста, с вас лайк, подписка на канал и ставьте колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. А с вами был я, Руслан, и моя офигенная, шикарная BMW. Всем пока, друзья. Скоро увидимся. Итак, приехал я на АЗС. Естественно, приходится теперь искать именно заправки, где есть сотый бензин. Ну, где-то полный бак здесь, как я понимаю, идет 3500 примерно так. Ну, я где-то в среднем так вот на трешку и заправляюсь. Пожалуйста. Все вот так выглядит, чтобы вы понимали, в BMW. Итак, все. Сотый залетает, только в путь. Очень дорогой бенз, конечно, но что делать? Так сказать, красота и мощность требуют жертв. Хотя, как видите, в стоке вот здесь 95, что 91, 98. Этанол максимально Е10. Ну, короче, не суть важно. Здесь все-таки стейдж стоит, поэтому только сотый бензин. Сейчас заправляюсь, решил на 2500 заправиться. Не так все я оплатил, как вы понимаете, на 2500 выходит всего лишь 40 литров. С таким стейджем, с таким расходом примерно хватает, не знаю, километров, наверное, на 250, край 300, ну не больше. Но, так сказать, BMW, управляй мечтой. Но она крутая, очень крутая.